Все это делается для того, чтобы каждый из вас сказал приятные слова для нашей молодой паре. Но перед тем, как дать кому-нибудь слово, давайте еще раз поаплодируем очаровательной паре. Уважаемые гости, уважаемые друзья, что мы с вами сейчас будем делать? Все очень просто. Вы пока соберитесь с мыслями, я пока и пообщаюсь с другими. Уважаемые друзья, сейчас мы вместе с вами выберем какой-нибудь предмет обихода в квартире, но это а, не должен быть какой-нибудь маленький там фужер, рюмка, это что-нибудь. О, должно... подождите, у вас будет слово еще, участники конкурса. Ну вот да, кресло, может быть что-нибудь больше, там холодильник. Тут уже кровать, говорят, понимаете? Ну, кровать для этого конкурса не подходит. Я не знаю, рояль, что еще может быть? А все, вот сказали пить, можно дальше говорить пить воду, пить виски, пить коньяк. Нет, вот пить и все. Не надо, не надо нет, слово пить это одно слово. Все, больше говорить его нельзя. Понятно. Да? Что можно делать в джакузи? Понятно, да? Итак, ну что, я первый начинаю, потом не участвую. Итак, в джакузи можно, э, ну, купаться. Вот, купаться. Все, купаться больше говорить нельзя. Поехали дальше. Что можно делать еще в джакузи? Делать новых людей. Вау. Вот сказала и отрезала. Понимаете, вот. столько вариантов было вариантов и все хорошо, делать новых людей. А как красиво сказал, да? Точно. Дальше. Делать массаж. Массаж. Хорошо. А потом делать новых детей, людей. Хорошо. Дальше. Спать. Спать. Мыться. О! Я купаться сказал. Купаться можно просто лежать и все. А вот мыться это практично. Дальше. Поделить спинку любимым. Одним словом. Потерять. Друзья мои, запомните, потереть спинку любимому пишется одним словом. Дальше, поехали. Бриться. О, ну что, нет, что. Грец. Пить шампанское. Вот. Пить шампанское. И все, больше пить ничего не все. А Правильно, все, дальше. Палец подойдет? Нет. Подойдет. Чего че мне подойти? Нырять. Представляешь, что ты на море. Ныряй, ныряй. Это же какой у вас джакузи? Я с тобой не поеду в джакузи. Хорошо, дальше. Спать. Ой, было. Спать? Спать нет. А ты Ух ты, молодец. Так, хорошо, считаю. Раз. Два. Умываться. Умываться. Мыться. И мыться. И мыться было. Умываться и... Мыться это полностью умывать лицо. Все, разобрались. Помогать джакузи, пускать пузыри. Я не уточняю, все. А я тоже не уточняю ничего, понимаешь? Ничего не уточняю. Можно же вот так вот опустить голову и вот так делать. Вот и пузыри вошли, все нормально. Читать. Читать. Петь. О, петь, друзья мои. Вот где открываются таланты. В ванной, в джакузи. Дальше. Танцевать. Пить. Пить

а, вот, вот это романтика. Вот это я понимаю. Базировать. А, ну да, фотограф есть, все нормально. Почему <laughs>, нет. Дальше. Краситься. В джакузи. Ну, конечно. Хорошо. <laughs> Ладно. Я ж не знаю, какие у вас там секреты Моя... есть. <laughs> Тушить свечи. <laughs> а, началось. <laughs> Дальше. Можно плакать. плакать. Плакать? Ну, да. Хорошо. Можно любить. Подождите, подождите. Делать детей и любить это две разные вещи. Вы что? Любить можно там родину, маму. Дальше. Веселиться. Веселиться. Вот это веселье у людей в джакузи. Дальше. Уважаемые друзья, попрошу меня всех, кто сейчас находится в коридоре, занять Юля. Ну где вы ходите? что такое? Присаживайтесь. Абсолютно всех ä, приглашаю на места. А вот сейчас, знаете, ä, хотелось бы попросить Наташу, Наташа, а ты можешь выйти станцевать вот сейчас что-нибудь? Сможешь? А ну-ка, пожалуйста. А, ха, нет, не может, друзья мои. Почему? Потому что свидетели <свят> опять что? Проборонили? Нет, извините, скажу, провтыкали. <свят> Давайте, свидетели, идите сюда. Давайте, Юля, Юра, чем музычку чуть-чуть. Дай Бог себе здоровичка. Готовимся, готовимся, готовимся. И раз, два, три, хлопок. Раз, два, три, хлопок. Раз, два, три, хлопок. Раз, два, три, хлопок.